Всем привет, подписчики канала Гостим. С вами снова мы. Я вернулся спустя хер знает какое время. Нахуя время. Я всегда так говорю. Мы находимся в 426 бункере. Всем Это... привет, кстати. Да, сейчас поверну камеру. Всем привет, нахуй. Вот это Диманчик. Диманчик, выключи фонарик. Моргни в сошку. Я Сергей, блядь. Хуй ты меня путаешь, давай. Сергей. Вот. Все темно, капец. Пыль. Мы делаем костер, нашли, короче. ИПП это такая херня по типу бензина. Сделали костер, короче. Сидим, кайфуем. Защиты от химических ожогов ИПП. Да. Вот. Воскресенье. Завтра в школу. Это было капец как крипово. Мы ехали километр. Снимался больше он, чем я. Да, потому что меня долго очень не было. Я не ходил на заброшки. Ты мальчик. Проверка звука. No. Да, костер. Смотрите, вот эта херня, она огонь как будто... Блять, как будто деревяшка белая. Ну, кажется, короче, так. Это и есть, она белая. Она очень хорошо горит, сразу говорю. Это так и есть, деревяшка белая, это ИППшка, так горит. А, это да. Короче, мы добирались километр по метро. Купили 2 энергетика, там похавать взяли. Бля. Короче, проебали нашу, так сказать, станцию метро. Вот. Но все равно доехали. Это было очень крипово, особенно сейчас вечер, темно. На улице, наверное, примерно такая же темнота. Мы сейчас выйдем, главное не спалиться. Да. Это было крипово, конечно, но... Сокол. Да. Это было... Это... Обзор на противогаз. Вон видишь, лежит. Противогаз. Фильтр. И ППшка. Еще один противогаз, другой противогаз. Так, я просвещу немного. Ваточка от ИПП. Фильтры, всякая прочая параша. Вот это мы сейчас все выдавливали в большую фигню. Чтобы выливали. Чтобы это все туда прокинуть. Короче, вот даже всякие кейсики. Сейчас вам покажу. Что это? Завод аэродромно... А? Войди в дверь, напрямую. Что там? Ты меня не пугай, Зим. Стоп, что? Блять. Что ты говорил? Дверь напрямую пойти? Тепло. Тепло это хорошо, Зиман хавает. Керики, уютненько. Я не буду. Охуел. Да у меня печенька, еще печеньку не схавал. Диман, ты голодный. Диман, Я за него. чё? Да заебал, какой Диман? Сергей, блядь. Сергей. Да не очкуй, все равно мы тебя рассекретили уже. На прошлых видео. Вот. Сука, вот этот долбоеб так часто гуляет с Диманом, потому что теперь, блядь, мое имя забыл. Да. Ну ладно. Ну вот, короче, чё мы... Куда следующее пойдем? Тихо. Блять. Ты так не пугай, а. Ну что за звук, сука? Все-таки в темноте не очень приятно сидеть. Это да. Мне, кстати, пахнет довольно приятно. Естественно, это дерево, а не пластик. Я ожидал худшего. Я думал, ППшка тоже будет вонять. Хотя, пахнет креветками, ёпта. Блять. Вот эта херня, это опасно, да. Конечно, опасно. Так, Диман, Погоди, а ты короче. попробуй просто туда ИППшку подбить резко. Не, иди в жопу. Дай мне тогда я подбью. Любую. Да- Но только не резко. Даже если... Так тут хер тут все использованный. Посветим туда. Да, блядь, открой ногу. Словишь? Поймаешь? Да, это лучше не делать. Да.
Че, куда следующее пойдем? Какой Я еще? подумал, можем пойти на километровый заброшенный этот. Такой же бункер под зиму, но там жалко, что там пуск, но там интересно, там очень хорошие. Кстати, освещает хорошо очень. Действительно, это же костер. Ребята, не обращайте внимания, он тупит, как Группа последний долбоёб. развал ВК. Наши ребята там, основатели, что. Вот. Короче, это реклама ВК-группы «Развал». Опа. Нихера не работает. Ты себе руку не сожги нахуй. Ха, неудачник. Не надо, Дима, блин. Я не хочу один отсюда выбираться. Не будешь ты отсюда один забираться. Это уже радует. Ой, а если стекло ебанет, ты не подумал? Она не ебанет. Тебе непонятно. Но если еще она в тебя ебанет. Ха, потому что ты рядом сидишь. Что тут написано? Завод аэродромного оборудования. Дядя, М. вон там плакаты по средству индивидуальной защиты, вот я в дверь стучу. Чего? Сходи туда. Плакаты чего? Вон дверь, я стучу в нее. Сходи туда. Это или та? Вот, я тебя свечу. А. Я не испугаюсь? Я не испугаюсь? Я не испугаюсь? Ну, Ну иди, блядь. Попутка, блядь. прикольно. У меня фонарик что-то не работает уже. Зарядки мало. Короче, пацаны, у меня почти садится телефон. Это было такое разговорное видео на 7 минут. Мы еще вернемся. Всем Я пока, постара- с вами был Сергей. Да. И, конечно же, я, Егор. Потому что я постараюсь не забрасывать канал. Пытаешься? Да, Раз в год выкладываешь, пытаюсь. блядь, видосы. Вот. Ну, я думаю, так сказать, Блядь, не могу влить. что она бурлит, все, пиздец. Отходить надо. Так сказать, поздравления с Новым годом от президента Гостима. Постараюсь. Этот год, прошлый год был тяжелый. Мало Этот видео. год должен быть насыщенным. Да, этот год... Потому что мы найдем намного больше всяких интересных заброшенных Постараемся. построек, бункеров и так далее. Прошлый- Также наши Да. видео могут войти и под дома, но что навряд ли. Всем удачного года. Нового. Уже идущего, грядущего. Блядь. Лопнуло. Не, Не, лопнул, видишь, огонь Да. не отличается. А нет, не лопнул. не лопнул даже. Сейчас лопнул. Главное, что не ебанет, это самое главное. Отойди ко мне и не ебанет. Хорошо. Так, что еще? Прошлый год был тяжелый, потому что было мало контента. Снимай. Дай съем. Тихо, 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 тихо. Я пошутил еще давно, блядь. Костер свой. Ну что, Диман, погнали? Ну, сейчас дождется и пойдем. Бля, я хочу по него погреться, ну теплый пиздец. Это да, это хорошо. Это самое, наверное, радующее и сбавляющее стресс данной Да, мне ситуации. вообще и ППшка доверия не внушает. А я еще рядом с ним стою. Короче, пацаны, всем пока. С вами были Гостим, Килька и Сокол. Килька и я. Просто Егор. Второе имя Сокол. Кто? Сокол. Сокол? Вы придумали? Ну ладно, Сокол. Пусть будет Сокол и Килька. Вот. Всем удачи. Кто болеет, выздоравливайте. Вот. Короче, удачи. У меня осталось 5%. Всем пока.